Сегодня 27 ноября, уже 8-й год в нашей республике отмечается День профсоюзного работника. В связи с этим мы пригласили к нам в студию уважаемого гостя Вячеслава Петровича Алексеева, который является председателем Республиканской организации Общероссийского профсоюза работников государственных учреждений и общественного обслуживания. Кроме этого, Вячеслав Петрович является членом Общественной палаты Российской Федерации. Вячеслав Петрович, доброе утро. В первую Доброе очередь, утро. конечно же, примите наши самые искренние поздравления. Скажите, пожалуйста, для чего нужно вступать в профсоюз? Спасибо. Ну, главная цель профсоюзов – это обеспечение достойным рабочим местом, достойной заработной платой, достойная защита и охрана труда, и правовая защита. Вот главная цель профсоюзов. И во все времена, сегодня профсоюзам уже более 100 лет, они всегда стояли на страже трудовых, социальных гарантий членов профсоюза, и для этого создаются профессиональные союзы. У нас в республике 23 отраслевых профсоюза, 220 тысяч членов. Это огромная армия, и практически все они объединены в профсоюзе и живем единой профсоюзной жизнью. А сейчас вот праздник отмечается у нас в республике 8-й год, получается, в 2011 по указу президента был учрежден. На данный момент какие основные вопросы стоят на повестке дня? Ну, действительно, День профсоюзного работника был у нас в республике одним из первых и на Дальнем Востоке, и в Российской Федерации принят. Он создан для повышения роли профсоюзов, для усиления социального партнерства. И, конечно, в этом плане за эти 8 лет, надо сказать, что это здорово, значительно помогло в мотивации профсоюзного членства. Конечно, сегодня главная наша цель, как я выше говорил, это обеспечение достойной занятостью и достойной заработной платой. В этом плане проведена очень большая работа не только в нашей республике, но и в целом по Российской Федерации. Как вы знаете, сегодня практически у нас минимальная заработная плата стала на уровне прожиточного меню в Российской Федерации, а у нас в республике выше. На заседаниях трехсторонних комиссий, республиканской, муниципальных образований, межведомственных комиссиях практически согласие профсоюзов решаются многие вопросы, в том числе и повышение заработной платы. Но эта работа продолжается. В этом плане, конечно, сегодня на уровне республики принимается и бюджет республики. Сегодня у нас прошла очень серьезная индексация заработной платы в бюджетной сфере, я имею в виду образование, здравоохранения и культуры. У нас в республике практически указы президента Российской Федерации выполнены. Сегодня впервые за последние годы, 4 года у нас не было индексации для государственных муниципальных служащих, это тоже пройдет. И в целом, индексация заработной платы у нас продолжается. Что бы вы хотели пожелать своим коллегам в этот замечательный праздник? Да, в этот замечательный праздник, прежде всего, мне хотелось бы пожелать нашим коллегам прежде всего оптимизма, уверенности в завтрашнем дне. Потому что сегодня профсоюзные работники – это в основном выборный профсоюзный актив. И в этот день хочется поздравить наших ветеранов профсоюзного движения, поздравить наш актив. Спасибо большое, Вячеслав Петрович, за то, что в это раннее утро вы подошли к нам в программу. Мы присоединяемся с Лариной к поздравлениям вашим коллегам, потому что я профсоюзную школу прошел, Ларина тоже активисткой была. Поэтому с праздником! С праздником! Приходите к нам еще.